Сьогодні у нас гості Мустафа Джемілєв, лідер кримсько-татарського народу. Доброго дня. Доброго дня. Отже, як ми бачимо, російська економіка просідає, і ті люди, які в Криму колись кричали Крим наш, вони вже не отримують того, що їм обіцяли під час анексії Криму. Яка зараз ситуація і наскільки змінюються настрої? Ну, общий настрой, я б сказав, там превалює страх. Страх, щось сказати проти власті, тому що навіть частні розмови швидко відомі ФСБ, а потім можна. ожидать обыска или каких-то репрессий. Сейчас у всех, всех волнует, как долго еще будут продолжаться похищения людей. Это уже, короче, 18 людей. Да, уже 18, по нашим оценкам, но по фамильным мы знаем где-то 12. Федеральные власти, ФСБ отрицает. Все службы отрицают. Формально вроде даже заводятся уголовные дела по факту кражи. Но потом выясняется, что в основном это занимаются так называемые отряды самообороны. Это подонки, которые нанимаются для выполнения черной работы. Но работу они выполняют федеральных властей России. Вот такая вот обстановка. Ну а что касается энтузиазма по поводу присоединения к России, то, конечно, этого уже нет. Ну, там наблюдается такая ситуация, когда между собой они говорят, мы не того ожидали, что это такое. Но если к ним подходит крымский татарин, говорят, ну ничего, мы перетерпим, все равно будет хорошо. Ну, потому что он и знает, что крымские татары все-таки из Украины. Ну да, из этих соображений. Вот... Ну, а от ці зараз які обшуки проходили, обшуки вас виселяли кримські татари кримські татар з меджрису, так, залякування. Це для чого? Це для того, щоб. ну, Ви, до речі, на, цих, на незаконних виборах як кримські татари голосували? Ну, в основному, звісно, основні репресії проти кримських татар, ну не тільки проти кримських татар, але й тих, хто не цю окупацію. не цю окупацію, весь... практически крымский народ, то, конечно, в первую очередь репрессии на высший представительный орган крымского татарского народа – это меджис, э, мечети, религиозные школы, библиотеки. Тут появился у них термин «запрещенная литература», который мы уже четверть века не знали. У них где-то на 200 страниц э, 2600 чем-то наименований книг, которые по сегодня время пополняют. И когда приходит с обыском, говорят, мы ищем оружие и запрещенную литературу. А кто знает, какая у него литература дома, в библиотеке считается для них запрещенной. У как, как критория, Они все вверх дном делают, даже если что, ничего не находят. В любом случае забирают компьютер и базовый материал, который в компьютере литература, ну, в основном там религиозная и политическая литература. Но иногда забирает и то, что, скажем, у них в списке нет. Вот, скажем, там книжки, брошюрки с моими портретами сразу забирает, раз лицо появилось. Пересматривают учебники, там, где упоминается, скажем, ну, история национального движения крымских татар где-то отражалась с упоминанием моего имени, там это надо изымать. Одним словом, советская власть на несколько худшем варианте. Я считаю, я, что сейчас, ну, таки пишут, что это второй геноцид, а? Другая По депортация может быть. Да, есть предположения, такие, ну, вообще, вот это обстановка страха, беспричинные обыски, и причем обыски с такими, знаете, набрасывается человек 20-30 в масках, всем на пол унизить человеческое достоинство и в том числе вот эти исчезновения людей, это задача вселить, в первую очередь, крымских татар страх, чтобы они покидали Крым. Вот такая тенденция. Были еще разговоры о том, что они планируют вообще депортацию крымско-татарского народа. Даже в интернете появился проект постановления о депортации в каких-то мурманских какие-то области России. Но потом сказали, что это фальшивка. А 26 сентября Лавров на ООН говорил о том, что они не планируют этого. То есть не планируют депортацию. Ну, за несколько месяцев э, до оккупации Крыма Путин тоже говорил, что никаких претензий, что разговоры о том, что будто бы Россия претендует на Крым, это абсурд, выдумки каких-то там, чуть ли не сумасшедшие. Ну, мы уже что Россия претендует на да, международные угоди, то, не... что, они говорят, не имеет никакого значения. Можно ожидать э, любых пакостей. Ну, мы, до речи, в парламентской ассамблее Рады Европы про ситуацию в Крыму, про ситуацию с крымскими татарами. Какая реакция света? Ну, э, вообще-то до меня выступал и комиссар по правам человека у, э, с парламентской ассамблеей Совета Европы тоже. Он вкратце тоже изложил ситуацию, в общем-то, довольно объективную. А, ну, конечно, там аплодисменты, а потом очень много интервью у меня брали. Многие э, парламентской ассамблеи Совета Европы, и в том числе и западных стран, очень мало осведомлены о том, что происходит в Крыму там такие абсурдные вещи, что там по поводу санкций, кто-то говорит, что это и не надо, надо договариваться. Просто они не понимают, с каким государством мы имеем дело. Ну, смотрите, а вы зараз спелкуетесь с людьми, которые зараз в Крыму, так, с учениками крымского татарского народа, там, вид вас. А... Чините какие Ну, вот смотрите, они парализовывают всякое движение. Вот когда. То есть уже выйти Про... с пропорами на вулице уже выйти не можно. А какие вот. Там штрафа нет у крымских татар, но mm -hmm. вот у них основной метод штрафы. Вот, скажем, проводится обыск меджлиса крым народа, народ собирается, и тут же к ним эти ФСБшники, полицейские, подходят, больше трех собираются, это на незаконный митинг, фотографирует и протоколирует. Это значит, завтра у них будут обыски, штрафы, а штрафы от 10 тысяч до 40 тысяч рублей это огромные деньги. Не платишь этот страх в течение месяца, они вдвое увеличат, а потом начинают изымать твое имущество. Вот это вот э, не потому, что они их боятся, а вот то, что у них отнимут, скажем, машину, которая не передвигается, придут с обыском, вот это, конечно, сдерживает людей. Но я боюсь чего, что особенно вот эти вот грубые обыски, издевательства там, э, над достоинством людей, они как-то могут вызвать очень такую реакцию, которая может быть потом использована российскими властями для физической расправы с крымскими татарами. Ну, точно так же делалось в Чечне. Убивают, оскорбляют, а когда чеченцы сопротивлялись, их объявляли бандитами, террористами, и был повод для уничтожения, зачисток. Мы призываем своих соотечественников сдерживаться, не поддаваться на эти провокации, но Бывают такие ситуации, что никакие советы уже не действуют. Ну, а, дорогие, крымские татары, вы готовы голосовать на выборах до Верховной Рады? Как этот процесс обеспечить? Потому что кордоны сейчас закрыты еще ниже, чем полгода тому. На эту тему мы очень много говорили. Вряд ли. Большое количество, во-первых, не сможет выехать. Есть опасения того, что если они выйдут, их обратно не пустят. А у каждого там семья, родные, дом. Ну, вот на президентских выборах, например, это 25 мая этого года, выехали всего несколько сот человек, ну, может быть, до около тысячи-полторы. <связать> в этот раз еще хуже. Это вот, вот, когда нормальные выборы, рядом избирательные участки, то люди, кто ходит, кто не ходит, а тратить огромные деньги там, той экономической ситуации, которая сейчас сложилась в Крыму, чтобы поехать, подвергаться унизительному обыску на границе, еще неизвестно, пропустит тебя или нет, а потом обратно пропустить или нет, поэтому на это рискуют не очень многие. Но, тем не менее, конечно, будут автобусы, будут на личных машинах, будут приезжать, голосовать, только для того, чтобы продемонстрировать свою гражданскую позицию. Ну, благодарю, что нас завитали. Я думаю, что Крым мы такие повернули, потому что мы не признаем оккупации Крыма. Вот, благодарю еще раз. Всего доброго.